нормально, там 40-то не отдали, что ли? И это. Ну у Славы же Вот. О, трофей попался. Трофей, да. Рыба моей мечты. Трофейная. Блин, мне так нравится, как он летит далеко мне. О, есть контакт. Опустил прям на дно. Он его то ли взял со дна, прям всосал, по-моему, его. Красавчик. Попалось, что ли? Давай, давай, давай! Что-то есть, что-то есть. Что-то есть, что-то есть. Нормально. Ну-ка, закешьте. Да нет, слабак. Это нормальный. Нормально Килограмм. Алло, сюда Ну да. Вот они вот тут рыбачили. Что? Кто там у тебя? Роберт, ты его мучай, мучай. О! Пацак! Вот они, вот они. О, ходит, ёбаный. Я вам скажу, хороший окунек. Да я носков набрал. Не забудь потрачивать. Есть! Подошли, да? Да где ты там? О! О, хороший дом. Ну, куда, да? Не, там, далеко. Уху! Мелкий какой-то. Такой тык-тык-тык-тык-тык. На глиссер, пошел на глиссер. Оп. Трофей. Все там берет на реке, да?
Надо сразу сюда ехать, да? Если б знать. Мне так же скучно становится. Опа! Бля. Тык-тык-тык. Зар. Сидит, оказывается. Пошел на глиссер. Когда у тебя провис лес. Опа, Робертино Лоретти исполняет. Блогеры нас. Роб, давай, камера работает. На камеру, на камеру. Камера, звук, Мотор. мотор, чипизры. Чипиз. О, Изображай больше так. Роб красава. Да. О-то! По кайфу! Где ты там? Идет! Идет, родимый! Сюжет-то будет, пацаны? Пойдет! О, хороший. Хороший! Тоже ничего. Ха-ха! Пошел, пошел. Вот он. Есть контакт. О, куда ты собрался, друг? По кайфу, смотри. Иди сюда. Идет, идет. Оп. Класс. Так всегда. Вообще. О, есть контакт. Прям там. Оп-оп. Прям там. На выбросе. По кайфу. Маленький. Малышок выходит на глиссер. Оп. Такой малыш. О, полетела. Ой, Юра делает. Опа! Юра! Мы с тобой, брат. Бля, у меня недалеко летит, сука, не ловит. Надо снимать. Вот Юра, по-моему, вещи делает. Вас троих с дистанции снимать придется. Нет, Юра, опа. О, Хороший. Вот это. вот это да. Это нормально сделал вещь. Ну-ка, закеш, юрец. Ну давай. Вот это уже грамм 900. О, слышь. Вообще толковый, Юрочка, молодец. Ну-ка покажи. О, Робертино Лоретти говорит свое слово. вот он, трофей. Кому щуки дать? Какой там этот? Хороший окунишка. О, палатку нашу видно, да? Да.
Экшен. А это что, не пойдет, смотри. Напиленные лежат, на. А. Так забыл, поехали. А тебе что там, блядь? Дым разожгли, блядь. Вообще охренели, блядь. Что, там больше нету, что ли? Нету. Я сегодня повара намазал. Юра, можешь, да? Чё? Яйца, что ли? Кокунь. Окунёк? Красава. Хороший? Пошла, родимая. Хороший окунек. Надо было бочку взять, пацки.
Далеко кидать даже не надо. Бля. Ух ты! Кайф! Пацаны, нормально идет. Ух ты, пошел, пошел. Нифига окунь. А, я его за хвост. Кайф. Смотри, как я его бахнул. Просто за хвост. Шикарно. Юра, ты тащишь рыбу-то? Ой-ой-ой. Юра, можешь, да? Есть. Опа. Иди сюда. Кайфушка. Пошел на глиссер. Опа. Да не матерись. Судак. Охуеть, там под килограмм. Мечтай о судаке. Нет, давит, говорит, Меня тоже так за хвост давил. посмотри, как гнет, да? Ну. О, хорош. Замутил? Ой-ой. Слоняра, ебать. Ну-ка фоточку. Сейчас. Телефон достану. Опа. Викус. Ой, красота. Грамм 700, может поменьше. Может, он не знает. Медленно буду тащить, такой кайф. Упирается-то хорошо. Вот это там хороший, пацаки. Или за хвост. Там все стоят. Вы что опять начинаете? Что, рядом с Юриком надо постоять? Ебать! Давай, блин, ты крючок держи, блядь. Пусть, блядь, нас проедет. Сука. Ай, блядь. Долбоёб. Что, клюет? Такие, блядь, втроём стоят в этом месте. Трофей! Блядь.
трофей ищет. Хулумань напиши. Ебашит. Жор. Да. Игнор. Обжор, блядь. Братан, зачем ты сматерился сейчас? Испортил такую движуху. Блин, рыбаки, блин. Ладно. Жулики. Траву хотя бы, давай траву. Я поймал. Видал? Поймал. Флаппер Барила Фиш может. Давай поближе сейчас поставим. Есть? Блядь, тогда там вот таких вообще не было. М. Просто не было, блядь. Ну что вы взяли, молодой человек? Какая у вас приманка? Лаки Джон. Ага. Ну, даже становится. А чё? Оно вообще не тянет, слышишь? Тихо, аккуратно, не сломай, блин. Да, ну что сломается, она должна работать. Ебать, Может, блин, фрикцион надо подтянуть? Не, нет, ты ниточка, смотри, какая, блин. Слышь, вот это кайф. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой. Там так-то даже не трофей. Да ну, вообще класс. Ой. Кайфовый. О. Слышь, вообще по кайфу. Попробуй сейчас закинь. Такая мелкая приманочка, да? Чтоб клюнуло, попробуй. А я тут укрупняюсь. Да меня там поставь. Я это поставить надо, снял же. О, долетело хорошо. Да ну нафиг. Да. Так. Нападение, он сверху стоит, что ли? Что-то кажется вообще не крупный. О, какой приятный звук, слушай. Слышь, так можно долго его выкачивать? А он от берега уходит, не идет сюда. Ой, красота. Мелкий, но, блин, такой приятный. А это хороший. Не твой ли? Чего-то тебе не нравится? Нифига себе. Это хорошо бьет. О, кайф. Уже рука подустала так делать. Смотри, братан, кто-то хороший. Или за хвост. Что он скилатку? Не будет? Да что происходит? Вот такой горбатый, смотри. О. Ноль. Ништяк. Возьми еще раз. Оп, зафиксировалось. 600. Я же говорю, все меньше.
Ну, у меня 800 рекорд стал. О! Сел, родимый. Давай на камеру попляши чуть-чуть. Копчёшный или как там? Убегает, блин, даже. О, побежал. Я представляю на ультрик, слышь? Какой кайф. Вот таких вот басов-то половить, да, Юрец? Блин, когда там на выбросе берет, это вообще кайф. Тащить его. Вот. Тащишь. Это что, не крупный, что ли? Да ну, пацаны, вы что? Это самый кайф. Я, конечно, понимаю, можно и килограмм, но... Какой приятный звук, да? Щука так не борется, как окунь. Ой, хорош. Ой, хорош, да? Кайф. Ох, бьет-то. Ух ты.
Да иди домой, друг. О, хорош. Ох ты. Офигеть. Вот это парень. Стоять. Вот это мой рекорд, наверное. Мой рекорд побит. Он теперь составляет 800. Сосала. Поднял. Рёби Якусима 3-й год мучается. Примерно так. Ну, когда Роберту посылка прислал что-то в Японии, там тоже аригато. Ой, как же это все-таки приятно. Как жалко, что я буду по этому скучать. Да, не радуйся, что у тебя редкая рыбалка. Такие моменты очень сильно запоминаются. Да. Ну, часто, блядь, переедается. И такой кайф получается. Еще с такими замечательными напарниками. Блядь, нихуя. Нормально. Ты видел? Как это не все пошло? Ты сюда не кидай туда. Ты туда. Трава кончается. Ты туда кидай. Туда кидай, да. Трава кончается, он там. На границе, ну. Что-то борется так прям. Прям борец. Ты стань напротив, прям на лодке. О, слушай, хороший. Фрикс прям. Кайф. У тебя что, Роберт, очки с разными линзами? А, это кажется так? Кажется так?